Здравствуйте, дорогие друзья! Меня зовут Мешков Дмитрий. Мы находимся в Москве, в одном из самых старых салонов центра каминов компании «Домотехника». Вот уже на протяжении 10 лет наш салон радует своих покупателей богатым выбором отопительного оборудования. И сегодня мы хотели бы представить вашему вниманию продукцию одного из лидеров каминного дела компании «Ришар Ледров». Компания начинает свою историю с 1931 года. Камины Ришар Ледров изготавливаются исключительно из натуральных материалов. В производстве используются такие камни, как Прованс, Дордонь, Кастильон, Бут, Лиможский камень, мрамор, натуральное дерево, африканский дуб и рока и многое другое. В данном выпуске мы поговорим о настоящем произведении искусства – монументальном камине от компании Ришар Ледров «Констанция». Данная облицовка выполнена из натурального мрамора Роза Аврора, добытого в всемирно известном месторождении Макаэль, находящемся в Испании. Обработка мрамора осуществляется при помощи уникального автоматизированного японского оборудования. Четкие линии, правильная нарезка и идеальная полировка – вот что придает неповторимый шарм данному камину. Сердце представленного камина уникальная по своему строению и техническим характеристикам топка Imperium 1200. Она выпускается уже более 3 лет и прекрасно зарекомендовала себя как очень эффективный отопительный прибор. Топка Imperium 1200 оснащена очень большим стеклом с элементами шелкографии. Имеет вертикальный подъем дверцы, что позволяет наслаждаться открытым огнем, а также эксклюзивное фасадное открывание. Фасадное открывание служит для того, что если бы использовали смоляные либо сырые дрова и стекло закоптилось, чтобы его можно было почистить. Вертикальный подъем дверцы осуществляется при помощи специального цепного механизма. Подъем очень легкий и бесшумный. Данную легкость и бесшумность обеспечивают специальные кевларовые прокладки. Такая технология является абсолютно инновационной, благодаря тому, что совмещает в себе надежность цепного механизма и его полную бесшумность. Топочная камера выполнена из черного толстого 6-сантиметрового шамота, стабилизированного титаном, что позволяет максимально использовать тепловую энергию для обогрева помещения. Подача воздуха на горение на систему чистое стекло и дождь дымовых газов происходит не в 2 потоках, а в 6. То есть 2 подачи воздуха на колосниковую решетку, 2 подачи воздуха на чистое стекло сверху и снизу и 2 подачи воздуха на заднюю стенку. Все это реализуется за счет единственного дискового механизма, который позволяет очень точно подавать воздух в топочную камеру. И за счет этого достигается великолепная игра огня. Дефлектор, он же каминный зуб, состоит из 2 частей – вермикулита и высококачественной нержавеющей стали. Он предназначен для того, чтобы максимальная тепловая энергия оставалась в помещении, а не выходила в трубу. Благодаря этому КПД данной топки достигает 85%. Корпус топки выполнен из высококачественной жаропрочной 4-мм котловой стали. Топочная камера полностью герметична. Выброс вредных веществ в помещение исключен. Единственный вариант, когда такое может случиться, это сильное заужение дымохода. Несмотря на большой размер топки, диаметр дымохода составляет всего 200 мм. Камин «Констанция» идеально подойдет как в классический, так и в современный интерьер. Данная модель расположена в салоне по адресу улица Сущевский вал, дом 5, строение 19. Ждем вас в гости!